Я заблудился. Куда же идти? Я заблудился. Пошел природу поснимать. На 1 часик заблудился, блин. Не знаю, куда идти. Откуда зашел, уже забыл. Надо телефон убирать. Есть тут кто? Есть кто-нибудь? Не помню, откуда я зашел в лес. Там был, там тоже был. Там везде прошелся уже. Точно. Сейчас посмотрю. Слишком низко, надо на елку лезть. Ничего не видать, надо сверху посмотреть.